Всем привет из солнечного Крыма. Мы находимся в Орджоникидзе. Октябрь месяц. Уже значительно так похолодало. Выехали под вечер прокатиться до этого озера, засохшего озера, которое находится в районе звездопада воспоминаний. Но мы будем ехать не на сам звездопад воспоминаний наверх, а будем другой дорогой ехать, нижней. Покажу вам маршрут интересный. Но сегодня у нас задача не к озеру доехать посмотреть, а дальше. Там поселок есть. И вот нам надо за поселок в горы. Это мы будем смотреть на звездопад воспоминаний снизу вверх. И там есть такое как бы маленькое озерко, что ли, когда сверху стоишь на звездопаде, смотришь сверху и с правой стороны видно такое озеро небольшое. Или может это не озеро, а как-то по-другому оно называется. Ну, в общем, мы в то место едем. Я еще там не был, как бы, поэтому будем разведывать обстановку. Сегодня у нас турбодень. На турбо. У нас новый байк. Я уже видео снимал, рассказывал. Стоит 625-я, встроенная в раму батарея. Вот. Монитор оставили тот же. Но он самый такой нормальный из всех, которые есть именно там Bosch, Kiox, что-то там еще. Этот мне больше всего нравится. Вот. Да, купил я покрышки новые. Стояли здесь Максисы. Забыл, как называются. А сейчас купил, поставил Швальба. Биг Бетти назад. И Магик Мария вперед. 29 на 2.6. Герметик залитый, то есть бескамерка стоит. Бескамерка лучше всего. С камерой это геморрой, особенно как я катаюсь по горам, то всякие колючки, штрички, всякие иголочки, чуть что и все, и пык, камера. А это все и какая-то иголочка, что-то там еще проколола. Все, герметик, он его дыру эту шлифует. Но было такое, что я поймал гвоздь целый. Вот тогда, конечно, герметик уже не спас. Но это было всего лишь один раз в году. Вот год я откатал регулярно.
Ну, я катаюсь постоянно. И хоть летом, хоть зимой мне роли не играет. Вот. И вот за год я один раз только вот мне попался гвоздь. Вот такие дела. Да. Так, но у нас сегодня ветрено, как и вчера было. Здесь, в этих местах, вот Феодосия, Орджоникидзе, Коктебель, что тут еще рядом, Курортная там. Вот везде здесь осенью ветра бушуют капитальные. Горы расположены низко, и ветер везде тут задувает. Чего не скажешь про Ялту, мою любимую Ялту. Там горы высоко, и там горы закрывают город сам. Все, что рядом с Ялтой. И там осенью, зимой там вообще кататься в одно удовольствие. Ветров практически не бывает. Очень редко, когда там прям именно такой ветер бушует. Вот такие дела. Мы уже одеты по осенне-зимнему, так скажем. Уже кофты, куча кофт, куртка. Ну, МТБ обувь осенняя, осенне-зимняя, так скажем. Если одевать теплые носки, то можно и кататься зимой. Недолго, если. А если долго, то надо уже обувь одевать с мехом. И даже еще можно сверху обуви одевать бахилы. Есть модные сейчас всякие бахилы спортивные для велокатаний. Поэтому да, как-то так. Что-то перевозят. Сегодня ветрено, но солнечно. Хорошо, когда есть солнце. Что-то у них там развязалось или что. Сейчас будет небольшой подъемчик. Любовный поворот, или еще как называют, тещин язык. Тещин язык. Так, время сколько у нас там надо смотреть на время. Уже темнеет рано, уже в 6-10 где-то уже темно. Сейчас у нас 16:22
Надо к 5 где-то приехать к тому месту. Фух. Листва уже желтая тут, красная, желтая, бордовая. Здесь мало деревьев, которые вечно зеленые. В некоторых местах только есть кусочками. Отдельно там, отдельно там. Вот. Чуть шкаф не улетел. Сейчас бы шкаф собирали по запчастям. Чуть шкаф не улетел. Куда они все едут, местные. Та-ра-та-та, вот он, тещин язык. Или любовный поворот. Кто как называет. С собой взял чай. До места назначения доезжаем и пьем чай. Да, сейчас вот пошло время чаев, распитие чаев. Летом всякое мороженое было, напитки холодные. Летом особо чая так утром там дома или вечером там, или опять стали. А вечером, вот, да. Что-то у них телепает этот шкаф. Кто-то звонит нам. Алло, алло. Выехал. Я уже на Коктебель поднимаюсь. Давай. Я уже в Коктебеле.
яма. Одно деление ушло. «30 идем по ветру на турбо». Здесь, кстати, прикол. Стоит звезда передняя на 34 зуба. Вот. А на том у меня велосипеде Куб, который электро тоже, там спереди стояла звезда на 16. Так вот, вот эта вот звезда, которая здесь стоит, на 34 аж зуба, вот, она тащит везде, в горы, на подъемы любые затаскивает. То есть, по идее, чем больше зубьев, тем как бы тяжелее в гору заезжать. Но нифига. Здесь и из-за того, что двигатель мощнее, крутящий момент, или как оно там называется, на 10 единиц больше, чем там. Вот, и поэтому он затаскивает вообще в горы на изи. Вот такие дела. Но трансмиссия здесь стоит, конечно, мне она даже больше нравится, чем там у меня стояла этот Shimano. Там Shimano у меня трансмиссия, а здесь SRAM. Вот SRAM мне как-то больше нравится. Не знаю, или то, что все вместе, вот оно, двигатель мощнее, поэтому оно ехать легче. Поднимаемся на подъемчик небольшой. Тут такой сейчас будет на Коктебель налево, а направо на Симферопольскую выехать трассу, на Тавриду там или на старую дорогу. Фух. Да. Никого нету. Согрелись уже так хорошо. Все, мчим у Коктебель. А ну сейчас станем, проверим запись. Фух.
Красные оттенки он с правой стороны. Да. Осень, осень. Листва вся разная. Желтая, красная, какая-то там оранжевая, еще какие-то цвета бордовые там. Красота, ляпота. Горы Коктебеля. На спуске холодно. Ветер падла. Ой-ля-ля-ле. Ой-ля-ля-ле. Сейчас будет фотосессия. Ля-ля, Чикита. Все, никого. Сейчас будет поворот направо к озеру, засохшему озеру, как оно там называется, я не помню название его. Спуск, педали можно не крутить. Поселок называется Наниково, который находится за озером. Вот нам в этот поселок надо. И за поселком там подъем в горы. Кстати, здесь еще и дорога такая нормальная, асфальтированная, все как положено. Красоты слева, виноградники с правой, там с левой стороны всякие еще дома, коттеджи, а тут уже пошли виноградники, но винограда уже нету, уже весь собрали, почти конец октября. Фух.
Да, ветер тут тоже он боковой. И солнышко. Пока 4 деления. Время. Да-да-да. Еху! Да, на турбо приятно ездить. О, нам туда дальше аж.
идем против ветра, но ветер, он как бы боковой. Вот. Ну и мы идем 40 на турбо, да. Можно, конечно, включить эко-режим, но тогда будет скорость километров 10 где-то. И это будет очень-очень долго. Три деления переключилось. Солнышко хорошо, да. Если без ветра было бы вообще еще лучше. Ну ладно. Как есть, да. Едем как есть. Вон, горы зовут. Сейчас будем тащить в горы. Ох ты, падла, ветер. Капец. Дует паршивец такой. Фух. Так, поселок Наниково, район Коктебеля. Почти доехали до подножья гор. Нам туда дальше надо. Вон отсюда видно звездопад воспоминаний вверху. Вверху стоит он, белая ротонда. Пошли подъемчики пока по асфальту. Фух. Старые домики, хатыночки. Вот сейчас будем подниматься в горы, будем лезть сейчас. Все, пошла грунтовка.
Так, нам направо. Нам направо надо уходить. Тащим, тащим, тащим. Пошли грунты и подъемы. Стихия моя. Фух, можно даже эту опустить повязку. Интересно, там кто-то сейчас есть на звездопаде воспоминаний, сейчас такие смотрят. А тут я качу внизу. Здесь я впервые, кстати. Оп-оп-оп. Вот тут размыло так капитально. О, блин. Чуть-чуть не рассчитал. Сейчас надо было перескочить сюда вот. О. О. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Тащим, тащим. Фух, хорошо. Столбы стоят. Это свет куда-то ведет дальше. Наверное, в эту Щебетовку, что ли. Вот это тут дорога интересная. Вон она. Звездопад тут стоит на горе. Беленький. Так. Ох, тут пошла дорога. Хо-хо-хо. О! Вот это дорога. О! О! Пробрались. Ля, тут листва. Красота. Красота. Russian Music Records. Сейчас встанем, сфоткаемся. Вот это сзади вид у нас. Вот это мы заехали. Хе-хе. Красотень.
Все, едем назад в Орджоникидзе. Ох, какие виды отсюда открываются. Потрясающие виды. Аж подскачивает. Ох, тут спуск сейчас будет у нас. Хо-хо-хо! Куда-то дорога прямо ведет, но мы уже сегодня туда не поедем. Нам надо сюда, направо. Сейчас спускаемся в деревню на Никово. Уже и потемнеет через полчасика. Надо бы спуститься на трассу до темноты. А тут сейчас минут 5 и уже все. Спустимся. Спускаться это, блин, не подниматься. Да. Надо проверить ключи. На месте все у нас тут. На месте. Все. Спускаемся дальше. Да, подниматься было не так, как спускаешься, блин. Ну да, понятно, что спуски, что там, раз-раз и уже все. Спустился. Так, ну да, к озеру просто долго надо спускаться, поэтому надо выезжать пораньше. Я то выехал, уже было 4, а темнеет в 6:10. То есть, грубо говоря, час на дорогу в одну сторону и час назад. Как бы маловато. Маловатенько. Так, тут, наверное, лучше сюда ехать. Красиво. Осенью, конечно, лесов не хватает таких, что прям вот как в Ялте, как. Тогда вообще здесь бы было волшебно. Но оно и так красиво из-за того, что горы есть и чуть-чуть местами есть деревья. Листва, деревья. А то было бы еще красивее. Вон спуск в деревню. А люди только что стояли вверху там на звездопаде воспоминаний. Ну, машинами туда все ездят. Там хорошая дорога асфальтированная. Стоят люди, смотрят. О, чувак какой-то внизу стоит, чай поет. Да. Забрался чувак. Забрался.
Текс. Ух ты тут. Сюда надо вот так вот. Раз. Все. Так, а тут куда? А тут куда? А, наверное, левей надо было. А это что у нас тут за спуск такой? Или что это вообще? А, ну это, в принципе, то же самое, да? Да. А, я ж, по-моему, по нему и поднимаю. Я ехал левее, там, понятно. Я ехал левее. А без разницы, можно хоть сюда, хоть туда, все равно выезжаешь. Вот и спустились, хорошо. До темноты. Сейчас еще прокатимся до Коктебеля по пустой набережной. Заряд все равно есть, как бы. Почему бы и нет. Чтоб уже завершить. О, асфальт. Чтоб уже завершить так нормальный маршрут, нужно еще доехать до Коктебеля и по набережной. Уху, хорошо. Хорошо идем. 40 по селу. 40 по селу, да. Все, трасса. Ну что, поперли. Что он стал? На Никова. 'Да, под вечер уже прохладненько, однако.
Сколько у нас? 22 км проехали. Фух. Тут на машине он поехал к озеру. К озеру поехали. Подъемчик был небольшой. Ну все, сейчас прямая трасса. Справа красота и слева красота. Везде красота. Идем. Ну, можно и 50, но у меня стоит тут чип, ограничитель до 45, больше 45 как бы не дает разогнаться. Так, если чип поставить другой, можно и 50 по ровному. А так только 41, 42. Вот. Все, сейчас он направо на Коктебель, налево на Феодосию. Идем на подъем, на турбо. Вообще. Да, этот мотор тут стоит мощный, мощный. Сейчас сел наушник левый, походу. Ну да, сейчас мы наушник
Абсолютно все.
О, освещение подключили. Поменяли батарею на камере. Заказал недавно 2 фонаря на велосипед. Мощные. 1000 люменей один фонарь. Яркость. Вот. Короче, пришло 2 штуки в коробочке на Wildberries через этот сайт. С доставкой, там все дела. Еще товар задержался. Прихожу, получаю 2 коробочки отдельные под каждый же фонарь. Беру в руки один сперва, потом второй беру и чувствую вес, маленький вес, как будто нету там ничего. Такой, думаю, не понял, показалось что ли. Потом нет, еще раз, одна вот коробочка весит нормально так, а вторая нет, вторая легкая. Открываю коробку, а там нету фонаря и зарядки, а только есть само вот крепление на руль. Офигеть, думаю, вот это да. Падла какая-то вскрыла коробку и стырила. Пипец, думаю, вот это да. Вот так, короче, пришли 2 фонаря, в итоге один. Написал им там на